Фонарь выключил, что-то темно, блядь, стало. Да. Только негров это. Только его негров в еще не было. Пахан крупным планом снимай. Пахан, доставай свою сосиску, сейчас заебенем, пожарим. Ну, заебись, что тепло. Ну, заебись. Пахан, вырезаем этот кусок, Макс, тащи лопату, пойдем домой. Греться будем. Там бросим. О, Макс, у тебя есть хлеба? Хлеб? Сколько надо? Хвостик, да? Да, и палочки какие-нибудь тоненькие. Я вам разгорается. Ну, ветерок помогает. Ну. Пахан, как мы с тобой, блядь, до дома пойдем? Нормально, у меня фонарик есть. Ну, Только, нет, ты был. только ненадолго. Чё недолго? Пахан, где нахуй чехол спали, блядь, можно горячо. Ты где он там? А ты что, так быстро хлеб нарежешь? Да. Булки две, хуй. Ну похуй, я так брошу на палочке. Мы зря мне вот так в 12 ночи собираемся, нахуй, и идем в лес. Пиздец, медведи, не медведи, Фома ружье с собой берет. Один раз кролика заебем. Я говорю, Фома, медведь, где? Я там кровь, блядь. Заяц нахер. Я там медведь, говорит. В мышь хотели попасть, блядь. Это что-то было. Ногу привязали. А? Одна корочка, одна нет. Корочка, мне не корочка. Я вот так заебись, пожалуйста. Ой, блядь. Надо на уголях жарить. Не знаешь, что я сделал? Сейчас Марина Ну, вкусно пахнет. Хлеб вкусно пахнет. Не-не-не, надо на углях. Вот здесь. На угли нахуй положилось. Ты дурак, там же, блядь, будет нахуй галышка, блядь. нашел. От малины нахуй. Ах, я с тобой хлебом все-таки поделился. А ты со мной палочкой, да? Да. Ты что, блядь, делаешь, как Паша Даун, что ли? Вон на углях жарить, нахуй. Тебе еще приносить палочку, нет? Да? Пиздец, максимумскому хлебу, блядь. Вон на это облокоти. Блять. Чему ты, Паша, вообще уголь уже? Добавить жару чуть-чуть. Жарим хлеб нахрен. Ты снимаешь? Да. Пока на ютубер, блядь, уже. Ну, пиздец какой нахуй. Ты мне там небольшую, маленькую. Так, писька, насаживайся давай. Так, Чья очередь за дровами идти? Пашина. Паш только сейчас ходил. Ой, я 2 раза ходил, так поебашь. Значит, я... А нет, сначала Паша, потом я приду 2 раза. Ты че, пидор? На. Паша, ёбаный бомжик, кто мимо пойдет нахуй. Паш, ты хоть подпердывай маленько, блядь, тушится все. Ой, кисенок пришел. Пожрать. Сука, ты точно мимо проходил нахуй все. Я бы тоже на посмотрел. Вот он все загорел. А она выходила. Надо за берестой пиздовать. А что идея?